Некоторые странички альбома мы его уж пожелтели, некоторые выпали. А не страшно. У нас память хорошая. Все помним. Ух, а вот еще одна знаменитая страница военных сражений Бородинская битва. В 1812 году подошел к границам России французский император. Наполеон. Он к тому времени множество стран уже завоевал. Почитай всю Европу. А Россию планировал взять почти без боя у самой нашей границы. Уж очень не хотелось французу вглубь России заходить. Он попросту время на наших солдатиков тратить не хотел, но просчитался Наполеон. Пришлось ему долго в России воевать и даже до Москвы дойти. Командовал нашими войсками тогда Михаил Илларионович Кутузов. Он приказал дать бой французам у села Бородина под Москвой. На Бородинском поле он так хитро расположил наши войска, что французам пришлось нападать на узком участке под сильным артиллерийским огнем. Перед боем Кутузов лично объехал войска и участвовал вместе со всеми в молебне перед иконой Смоленской Богоматери. А в это время Наполеон обещал своим войскам теплые квартиры в Москве и множество трофеев. Ох уж изведал враг тот день немало, что значит... Русский бой удалый, наш Бородинский бой. Битва, ребяшки, была серьезная. 12 часов не смолкали пушки, отчаянно дрались наши солдатики. Бесстрашные штыковые атаки, меткий огонь, острые русские сабли сломили французский дух. Приказал Наполеон отступать. Это было Неслыханно! Пол Европы французы с атаками шли, а тут всем в отступление! Испугались враги по-настоящему. Наши солдатики, хоть и тоже в бою потеряли много боевых товарищей, но готовы были и дальше сражаться.